Так, ребята, выгнали на улицу лак платином. Полировать, кажут, не будут, да? Полировать не будешь. Он нарастекся, даже вы там на пару мусоринок. Типа, Крупного мусора нет вообще. Да? Ну, блин. Да, ну видно, были где-то, какие-то мошки, это самое страшное, ни хрена не было. Ну да. Да, такие химикаты. Не, на улице так вещи. вообще, чуешь? Да, и на солнце без этого вообще. На улице вообще, воно пипец. А он, шейнабил, он же и ничего не видно. Не ну да, уже можно собрать, да? Да видно, что как геометрия выведена, что нету ямок, ничего. Угу. Передняя дверь вообще не делалась тут. Там только возле зеркала чуть. А так я смотрю, нету нигде. Вот это вообще же было тут страшно. Ну да, это же рактовка тут была. Ну, смотри, вытираем. Хотя бы, стояло 4 дня малярки. Да? Она сейчас все равно на солнце. А смотреть. на улице будет вообще, она сейчас обдувается, все чудово. Ну что ж, два дня назад покрасла, -мо. Угу. Уклеивали так, чтобы вот эти торцы все были прокрашены, потому что ага. по проблема у маляров. Они ну, да, да, клеят да, да. прям под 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 лицо и получается тут остаются. Но вы сначала внутрячок бахнуло, да? Да. Еще вот тут после рихтовки. Риктошек не сказал. Там выше фары, ага. где отчипчика остались, а там чуть-чуть раз будет. А. чтобы не ржавело. Отчипчиков тянул. Я понял, отщипчика. понял. Да. Ну, все хорошо, Да. Не, ну меленькая шагра есть, как раз нормально. Можно даже точечно убрать Какой-то мусорок, да де де он он есть. А там не на крышке не... вроде, да, чуть-чуть. Нет, на капоте. Все на капоте, десь, да. Отак люди добрі. Лак платином взагалі шикардосик. Зараз треба сюди форчу. Без полировочка. З примитивною витяжкою пацаны. Це ж не то, що ти там в камері італійський дув. правильно? Обичний гараж, улітка, блін. Ну так, вона хоча Ну, Мені подобається. На вулиці вообще клас. Когда камеру доделаем ремонт, мы никак не доделаем. Цены будут. Как все хотят, 10 тысяч банков. Да. Без мусора. <ради связан> Без полировки, Без да? С <связан> да. сушкой 10 тысяч. Я понял, правильно. Вся дорожает, надо поднимать, правильно? <связано> ну что, нормально, нормально. Лачок. Лачок мне понравился, как растекся. Можно было бы жирнее с этой лачок Трошка, да, вложить. Да, ну, да, в принципе. Жирный, да. Платинум делает чудеса, друзья. Так что, замовляйте комплект платинума 950 гривен на сегодняшний день, пацаны.